Причины скрипа при торможении. Я знаю, в чем проблема. Первое. Не смазаны направляющие пальцы. При замене колодок необходимо снять направляющие, очистить от грязи и нанести специальную смазку, высокотемпературную, которая обеспечит плавное скольжение скобы суппорта. Второе. Отсутствует противоскрипная пластина. Очень часто при замене колодок многие, не понимая важности, выбрасывают противоскрипные пластины вместе с колодками, хотя их нужно было снять со старых и перенести на новые. Третье. Установка некачественных дешевых колодок. Подпишись, у нас много пользы.